Привет, друзья! Вы на канале Здоровье. Хотите быстро остановить кашель? Тогда слушайте и смотрите. Посмотрите это видео. Думаю, вам будет полезно знать этот рецепт, который в течение считанных часов предотвратит любой кашель, любого происхождения. Сварите на воде стакан жидкого киселя. На стакан воды 1 чайная ложка крахмала без верха. Это можно сделать мгновенно и легко. Насыпали в стакан ложку крахмала. Добавили чуть-чуть водички, обычной. Непрерывно помешивая, заливаете стакан кипятком. Вот и все, киселек готов. Теперь он должен остыть до теплого. Можно остудить в блюдце для скорости. Туда надо капнуть 2-3 капли йода. Раствор для полоскания готов. Кисель затягивает трещинки, ссадинки, раздражение в горле. А йод антисептик. Только не переборщите. 2-3 капли, не больше. На этом все. Будьте здоровы, не болейте. Буду рад, если вы оцените это видео комментарием, поставите лайк, подпишитесь на канал.